Всем привет! Как записать качественный звук и что выбрать в качестве источника звукозаписи – микрофон или рекордер? А также расскажу о возможностях, недостатках и достоинствах способов. Если вы записываете звук на петличку, то этот ролик не для вас. Я, в зависимости от ситуации, предпочитаю студийный микрофон или рекордер, потому что качественный звук нередко важнее, чем изображение видео. Особенно это сказывается на роликах музыкальных каналов, где при прослушивании красивой музыки можно просто закрыть глаза и слушать. Впрочем, для комфортного восприятия контента хороший звук важен везде, в том числе и образовательных видео. Я автор и ведущий информационно-познавательного канала бесплатной школы YouTube Николай Новиков. Работаю на YouTube с момента его рождения и, надеюсь, мой опыт поможет вам в решении этого вопроса. Продолжим. Сегодня я не буду рассказывать о дорогих устройствах звукозаписи, которые есть в моей студии. Мы рассмотрим бюджетный вариант, которым я пользуюсь в повседневной жизни. Как записать хороший звук на микрофон, вы найдете в интернете. Эта тема популярна, хорошо озвучена, а я на основании своего опыта познакомлю вас с записью звука на аудиорекордер, который показал хорошие результаты. При выборе бюджетного варианта студийный микрофон или рекордер я выбираю рекордер. Все ролики на этом канале озвучены с его помощью. На других ведущих каналах, например, музыкальном, использую рекордер как дополнение к общей структуре звукозаписи. Для информации. Бюджетный ценовой диапазон записывающих устройств ориентировочно колеблется в диапазоне от 7 до 12 тысяч рублей, и таковыми является портативный рекордер типа Zoom H1 или Tascam DR05. Я пользуюсь Tascam DR05. Устройство представляет собой портативную цифровую студию звукозаписи, объединяющая в себе два стереомикрофона, рекордер и саунд-карту. Более дорогие устройства имеют больше каналов звукозаписи и, разумеется, возможностей. Основное преимущество рекордера по сравнению с микрофоном заключается в том, что он не нуждается в компьютере или мобильных устройствах. А я знаю, что многие начинающие пользователи, не обладая элементарными знаниями звукозаписи, потратив огромную сумму на приобретение дорогого микрофона, не получают желаемого результата. Рекордер – это автономное устройство, позволяющее получать качественную запись звука в течение многих часов. Например, Tascam DR05 от 2 мизинчиков батареек может писать до 10 часов при высочайшем качестве формата WAV 96 кГц 24 бита и кодировать запись в разные форматы с сохранением на флеш-память. К тому же устройство позволяет подключить внешние моно- или стереомикрофоны. А главное, процесс записи очень прост, с возможностью выбора пресетов, исключающих перегрузку и возникновения микрофонных обратных связей. Помимо этого, имеет возможность наложения звуковых дорожек и применения различных эффектов. Рекордер совершенно незаменим при съемке видео, например, на улице или в лесу, потому что вам больше не понадобится внешний микрофон с его постоянно мешающим проводом, ограничивающим свободу действия. К тому же, при подключении внешнего микрофона к устройству видеосъемки в подавляющем большинстве случаев вы получите худшее качество звука, чем на рекордер. Конечно, как вариант вы можете приобрести радиомикрофон, но для получения соизмеримого качества записи придется выложить значительно большую сумму, и не факт, что будете защищены от помех. А теперь немного о недостатках. Но прежде чем
Я совершенно бесплатно поделюсь с вами ценной, эксклюзивной информацией. Буду очень благодарен, если подпишетесь на мой канал и поставите мне заслуженную оценку, лайк или дизлайк. Остановите, пожалуйста, просмотр ролика и уделите мне всего 5 секунд. Спасибо. Основной недостаток записи на рекордер – это необходимость последующего сведения и синхронизации видео и звука. Если вы не умеете этого делать, то прежде чем приобрести рекордер, сначала поработайте в каком-нибудь редакторе звукозаписи. Уверяю вас, при определенном навыке это делается достаточно быстро и просто. К тому же в рекордер встроена функция «синхротон» для автоматического добавления тонового сигнала в начале и конце записи при подключении к видеокамере. И еще. Аудиорекордеры – это профессиональные гаджеты, способные очень качественно, с высокой разрядностью и частотой дискретизации оцифровывать звук. Но с помощью рассмотренного устройства вы, к сожалению, не сделаете стрим на YouTube. И, как говорят в народе, не все простое гениально, но все гениальное просто. Выбор за вами. С вами был Николай Новиков. Удачи!